Надо заметить, что Новая Зеландия находится в огненном поясе, месте столкновения тектонических плит, что вызывает подчас разрушительные землетрясения и постоянную вулканическую активность. Регион Роторуа является собой странное зрелище. Дымящиеся скалы, запах серы и тухлых яиц, озера, вид которых явно не располагает к купанию. Что меня здесь впечатляет, так это, когда говорят, он крепко стоит на земле, что земля наша опора, то здесь нужно всегда помнить о том, что под ногами адский котелок. Вода, которая поднимается из недр земли, может обжечь. Палец лучше не совать. 70 градусов. А если спуститься на километр под землю, там уже 300 градусов. Люди, что живут здесь, фактически живут в скороварке. И у этой скороварки дурной нрав. В 1886 году ужасное извержение унесло более 100 жизней. Но более всего меня поражает деревня Вакаре-Варева, расположенная в зоне постоянной нестабильности, прямо на крыше кипящего котелка. Меня ждет встреча с Рони и Нормони, двумя женщинами маори, которые пригласили меня на завтрак. Кажется, они уже ждут. Занимаются готовкой прямо на вулкане. Добрый день. Киора. Киора. Это по-маорийски? Да. Привет. Здравствуй. Как дела? Но буквально переводится как «доброго здоровья». Отлично. Киора. Все в одном слове? В одном слове. Добро пожаловать на мою кухню. Здесь обычно готовят все семьи маори. Да? Да. А что вы приготовили? Большую кастрюлю супа для всех. Мы научились готовить, используя природные ресурсы матушки Земли, например, пар. Многие годы мы готовим таким образом, чтобы наши блюда имели вкус родной земли. А вкус отличается? Да, он превосходный. Превосходный. Да. Однако невероятное место для жизни. Не опасно жить на такой скороварке? Нет, потому что мы осознаем опасность. Мы знаем Землю, знаем ее реакцию, движение. Мы умеем чувствовать, слушать, понимать. Земля сама говорит, когда нужно уходить или когда что-то может произойти. Мы все это знаем. Это инстинкт, наше знание. Все члены нашего племени умеют чувствовать опасность, что позволяет нам быстро реагировать. Это наша общая ответственность. Готово? Ясно. Можно ставить кастрюлю в дыру. Ладно. Да? Поможешь мне? Конечно. Класс. Первый раз готовлю что-то прямо на земле. Ясно, вы просто ставите на деревяшке. Здесь земная кора тоньше, ближе к раскаленной магме, и это создает пар. Вот это настоящая готовка на пару. И долго это будет готовиться? 3 часа. Правда? Да. Мне нравится, когда курица долго томится. Так она вкуснее. А как вы регулируете температуру в духовке? Это невозможно. Зато мы знаем по опыту время приготовления каждого блюда или мяса. И выключателя тоже нет. А если вы куда-то очень спешите? Есть способ ускорить процесс? Ну да, есть. Я покажу. Это наш способ быстрого приготовления. Самый легкий. Метод готовки яиц вкрутую. Да, я приготовлю их прямо в этом природном озере, где температура воды от 90 до 110 градусов. Потрясающе. Бассейн с голубой кипящей водой. Сколько будет вариться? 3 минуты.
Это кипящее озеро настолько глубокое? Оно бездонное. Когда вы говорите «бездонное», то до каких пор оно доходит? Геологи так и не смогли найти дно, но известно, что существуют подземные впадины, через которые вода может убегать, чтобы снизить давление, иначе оно могло бы взорваться. Яйца уже сварились или нет? Уже готовы. Готовы? Да. Можно доставать? Да. Горячее. Мое первое сваренное в центре земли яйцо. Ты попробуй. Только честно. Вкусно? Надеюсь. Прелестное яичко.